Je suis Olivier Guillaume, je suis le conseiller culturel de l'ambassade de France en Russie. Добрый вечер, дамы и господа. Меня зовут Оливье Гийом, я являюсь культурным советником посольства Франции в Москве. Et je vais être extrêmement bref parce que nous sommes déjà un petit peu en retard. Я буду очень немногословен, потому что мы уже опоздали. Je veux simplement présenter donc Antoine Gide, qui est directeur d'une compagnie de production de théâtre musical et lui-même metteur en scène, et qui va nous présenter ce soir un opéra qu'il a mis en scène. И я хотел вам только очень коротко представить Антуана Жинта, который является режиссером, постановщиком оперных спектаклей, который руководит компанией, которая занимается производством таких спектаклей во Франции, который вам расскажет о постановке оперы Джордано Бруно. Et je voudrais remercier l'Electrothéâtre de nous accueillir ce soir dans ce lieu magnifique. И я хотел бы поблагодарить Электротеатр, который принимает нас сегодня вечером в этом замечательном здании. Merci Olivier. Je voudrais tout d'abord remercier toute l'équipe de l'Electrothéâtre de m'accueillir ce soir. Спасибо, Оливье. Я хотел бы также поблагодарить всю команду Электротеатра, которые принимают меня сегодня здесь. Et vous dire combien je suis heureux de partager avec vous la projection de ce film sur l'opéra Giordano Bruno. И я с большим удовольствием сегодня вечером хотел бы вам показать фильм-оперу Джордано Бруно. Alors je sais que Giordano Bruno est un personnage plus reconnu en Russie qu'en France, par exemple. Ну, как я недавно выяснил, Джордано Бруно личность более известная в России, чем во Франции. Mais je vais vous donner simplement en guise d'introduction quelques clés sur comment cet opéra s'est créé il y a 2 ans. Но я хотел бы вам рассказать, как в течение 2 лет мы осуществили постановку этой оперы. Comme vous le savez, l'opéra est souvent considéré comme un genre ancien et qui ne se renouvelle que peu. Ну, как вы знаете, оперное искусство – это жанр очень старый и который, скажем так, не очень сильно обновлялся. Et pourtant, au-delà du répertoire, je pense qu'un certain nombre de sujets peuvent être vraiment magnifiquement traités par l'opéra contemporain. Но мне кажется, что при этом очень много тем может быть исследовано и поставлено и реализовано в современной оперной постановке, современной оперной режиссуре. Cet opéra a été créé il y a 2 ans, composé par le compositeur italien Francesco Filidei. Опера была поставлена на музыку современного итальянского композитора Франческо Филидеи, поставлена 2 года назад. Et si j'ai quelque chose à apporter avant de vivre cet opéra par le biais de son film, c'est de préciser un tout petit peu les conditions dans lesquelles nous avons créé la pièce. И прежде чем мы с вами посмотрим этот фильм, я хотел бы немножко описать те условия, в которых мы, так сказать, в которых мы поставили эту оперу, в которых мы создали этот оперный спектакль. J'ai lu dans la présentation de l'Electrothéâtre que la soirée était intitulée « Est-ce pour voir ou pour entendre ?» И, насколько я понял, сегодняшний вечер в презентации Электротеатра был заявлен «Опера – это слушать или смотреть». Et comme vous le savez peut-être, la question de la mise en scène d'un opéra en création pose la question de savoir quelle pièce on va mettre en scène. И поэтому первая, так сказать, проблема, с которой который стоит перед режиссером оперного спектакля, это будут ли это прежде всего слушать или смотреть. Quand vous montez Tchaïkovski ou Mozart, vous savez
ce que vous prenez et ce que vous allez mettre en scène. Понимаете, когда вы имеете дело с Моцартом, Чайковским, вы уже знаете, что вам предстоит поставить. Quand j'ai commencé le travail sur Giordano Bruno, je n'avais ni le texte ni la musique. В тот момент, когда я начинал работу на Джордано Бруно, у меня не было ни текста либретто, ни музыки. Et la question, c'était de savoir comment faire se rejoindre le projet du compositeur et mon projet de metteur en scène. Поэтому нам очень было важно с самого начала согласовать, вот как мы вместе сможем сочетать проект автора партитуры и мой проект как режиссера-постановщика. Et de faire en sorte que nos décisions respectives se retrouvent le jour où il fallait montrer cet opéra au public. И чтобы наши общие замыслы сошлись бы в тот день, когда состоится первый премьерный показ этой оперы на публику. Je vous laisserai donc juge du résultat, évidemment, mais Я предоставляю вам возможность судить о результате того, состоялось это или нет. je vais vous donner simplement les éléments que je possédais en 2014, quand on a commencé à travailler sur ce projet. Я хотел вам рассказать, только дать вам какую-то информацию о том, что у меня было, так сказать, на руках в 2014 году, когда я взялся за постановку этой оперы. Voilà. Je savais simplement qu'il y avait 12 scènes. То есть я знал, что это будет 12 актов, 12 действий. Qui forment 12 tableaux successifs dans l'opéra. То есть это будет 12 различных сценических картин. Les 6 tableaux numérotés impairs sont consacrés au procès de Giordano Bruno. 6 действий под нечетным номером – это процесс, суд над Джордано Бруно. Et les 6 numéros pairs sont consacrés à la philosophie de Giordano Bruno. 6 четных номеров – это те действия, которые посвящены философии Джордано Бруно. Et ils sont régis par un système musical assez strict qui consiste И музыкальная система там достаточно строгая, которая состоит в том, à avoir une double gamme. Je ne serai pas très musicologue. я небольшой музыковед, но могу сказать, что там достаточно строгая гамма музыкальная. Les 6 scènes du procès consistent en une gamme descendante. Значит, 6 сцен, посвященных процессу над Джордано Бруно, это с понижением гаммы. Et les 6 scènes de philosophie sont une gamme ascendante. 6 сцен, посвященных философии Джордано Бруно, это поднимающиеся по шкале. Et chaque scène a une note, une des 12 notes de la gamme. Каждая сцена соответствует одной из 12 нот музыкальной гаммы. Et évidemment, à la fin, ça se rejoint. И в конце, в последнем, действии, они встречаются. Voilà. Et je savais aussi, évidemment, qu'il y avait 5 personnages. Также в опере 5 действующих лиц. 4 qui étaient précisément nommés. Причем 4 из них, они имеют имя. C'est-à-dire Giordano Bruno, Это Джордано Бруно, le pape Clément VIII папа Климент VIII, et 2 inquisiteurs. 2 инквизитора. Et un 5e personnage qui n'est pas désigné, mais qui est le chœur et qui réunit 6 chanteurs. И пятое действующее лицо, у него нет имени, но это это хор, и там 6 из 6 человек. Qui, vous le verrez, est finalement le personnage principal de l'opéra И который оказывается главным действующим лицом в этой опере. et de ma mise en scène. И в моей режиссуре. Puisque le postulat de départ était de faire en sorte que tous les personnages soient toujours en scène sur le plateau. То есть и специфика моей режиссерской концепции заключалась в том, что все 6 действующих лиц должны постоянно присутствовать во всех картинах. Voilà. Une fois cette introduction donnée, je vous propose de regarder le film. После такого введения я предлагаю вам посмотреть этот фильм. Qui, je veux le préciser, est une magnifique réalisation d'un réalisateur qui s'appelle Philippe Béziat.
И этот фильм уже сам по себе является замечательным результатом работы кинорежиссера Philippe Béziat. Philippe Béziat. Voilà. Et je me prêterai au jeu des questions et réponses après. После демонстрации этого фильма я с удовольствием отвечу на все ваши вопросы. Voilà. Merci. Bon. Спасибо за внимание. Merci beaucoup. Спасибо большое. Je crois que je suis là pour répondre à des questions. Alors, comme je n'ai pas envie de faire les questions et les réponses. Ну, я, как обещал, я готов ответить на любые вопросы. Если у вас возникло такое желание задать вопрос режиссеру этой оперы. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, а что было уже придумано к моменту, когда вы получили либретто и музыку? Oui, j'avais inventé une idée très simple de mise en scène qui était d'avoir le profond désir que tout le monde soit, enfin tous les chanteurs soient en permanence sur la scène. Мне пришла в голову одна очень простая мысль. Поставить спектакль таким образом, чтобы все исполнители одновременно находились на сцене. Et cette idée qui paraît très simple, évidemment, pose vraiment beaucoup de problèmes de mise en œuvre, puisque en général, le chœur, vous savez, rentre, et puis il sort, et puis il rentre, et puis il sort. И, в принципе, хотя эта идея кажется очень простой, на самом деле, чтобы реализовать ее реализовать достаточно сложно, потому что в спектаклях, и не только оперных, мы привыкли к тому, что действующее лицо выходит на сцену, покидает сцену. Et je voulais m'affranchir de cette convention d'opéra, disons. Мне хотелось вот как бы избавиться от освободиться от этой оперной условности. Où les personnages ne viennent en scène que quand ils chantent. Когда действующее лицо входит на сцену только для того, чтобы спеть арию. Notamment pour rendre un des aspects de la philosophie de Giordano Bruno, qui est l'idée de mouvement perpétuel. И одновременно это было еще связано с возможностью передать идею философии Джордано Бруно, что все в мире находится, все вещи в мире находятся в постоянном движении. Et puis par ailleurs, je ne pensais pas qu'il soit possible de rendre le martyre de Giordano Bruno. И я не считал возможным передать мученичество Джордано Бруно sans qu'il y ait une véritable tension sur les corps. В отсутствии некой вот такой телесной напряженности. Et que cette tension ne me semblait être compréhensible que si cette tension passait par tous les corps et non pas seulement le corps de Giordano Bruno. И мне хотелось бы, чтобы эта напряженность передавалась через тела всех участников этого действия, а не только через тело Джордано Бруно. Voilà, donc ça c'était des idées qui étaient un tout petit peu préalables à la musique. То есть эти идеи предшествовали музыке и самому либретто. Naturellement, il fallait que ça se raccorde après. То есть нужно было вот передать вот идею тела. Здравствуйте, спасибо. Я хотел задать вопрос, как вы работали с хореографией? То есть это были какие-то приглашенные танцовщики отдельно? Или вот именно вот работа с хореографией как-то ее... Вот, спасибо. En fait, pour moi, ce n'est pas du tout de la danse. Ну, во-первых, для меня речь идет не о танце. C'est-à-dire, aucun mouvement n'est chorégraphié au sens où la chorégraphie le comprend.
То есть ни одно тело не движется так, как это понимает хореография. Tous les gens sur scène sont des chanteurs qui n'ont pas de formation de danseurs, par exemple. Все актеры, действующие на сцене, они певцы. Ни один из них не получил танцевального образования. Évidemment, on a fait un grand travail sur le corps et sur le mouvement. То есть, конечно, мы провели большую работу по части движений, сценических движений и работы с телами актеров. Mais avec une consigne très importante qui était que je ne voulais jamais que les choses soient fixées. Но, так сказать, идея состояла в том, что мне хотелось бы, чтобы все на сцене было бы в движении, чтобы ничего не находилось в состоянии неподвижности. Donc tous les éléments du mouvement sont remis, évidemment c'est un travail de plusieurs semaines, hein, mais tous les éléments du mouvement sont remis en jeu tous les soirs. Par exemple, toutes les positions changent tous les soirs. И, безусловно, это была очень кропотливая работа, на которую ушли неделю, но мы хотели так, чтобы движения постоянно обновлялись каждый вечер. То есть очень много пришлось репетировать. Donc voilà comment, je ne sais pas si je réponds à la question, mais l'enjeu c'est la concentration plus que de fixer un geste. Évidemment, il faut arriver à une énergie extrêmement grande quoi, pour le groupe, pour certains chanteurs qui n'avaient évidemment jamais fait ce genre de travail. Я не знаю, насколько я ответил на ваш вопрос, но мне хотелось, чтобы все было бы сконцентрировано на движении, и нужно было заставить двигаться и очень напряженно двигаться всех тех певцов, которые, собственно, которым никогда не приходилось работать вот таким образом. Et comme vous pouvez le voir, le travail était très différent selon le chœur, les inquisiteurs, le pape et Giordano Bruno. И, как вы понимаете, работать приходилось по-разному. Шла речь о хоре, о самом Джордане Бруно, о папе или об инквизиторе. Сейчас вопрос, микрофон. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, вот вы упомянули, что репетировать было сложно, очень много времени вы потратили. Скажите, а как проходили ваши мизансценические репетиции? Музыкальный материал довольно сложный. У вас был концертмейстер, у которого была адаптация, клавир, или вы каждый раз собирали какой-то ансамбль? Вот чисто практический вопрос. Как режиссер репетировал такой материал? Oui, c'est pas un travail très original, si vous voulez, Ну, в принципе, в этой работе нет как бы ничего такого оригинального. C'est-à-dire que les ingrédients sont les mêmes que ceux d'un opéra. То есть ингредиенты, все составляющие такие же, как в любом оперном спектакле. C'est-à-dire on répète avec un pianiste pendant. То есть мы репетируем с пианистом в течение. Pendant très longtemps, et puis on a finalement toute la musique une semaine avant la première. И, в общем-то, надо сказать, что вся музыка полностью у нас появилась за неделю до премьеры. Évidemment, la grande difficulté, c'est que la musique est difficile. Трудность состоит в том, что музыка трудная, est vraiment très difficile, et очень трудная. Le par cœur est très compliqué. И хор, это тоже партия хора очень сложная. Et donc, il faut savoir accompagner notamment le chœur pour arriver à une espèce de fusion entre le mouvement et le par cœur de la musique. И потребовалось очень много труда для того, чтобы правильно аккомпанировать хору и сочетать
пение хора с движением на сцене. Donc le travail était très divisé entre l'apprentissage de la musique, le par cœur, le travail sur le mouvement, que personnellement je ne voulais pas assister au travail sur le mouvement. Я не хочу особо как-то выделять работу над сценическим движением, но именно вот самая большая трудность состояла в работе с хором. Et puis enfin, ce qu'on appelle la mise en scène. Bon, tout ça se fait un peu en même temps quand même. То есть все приходилось как бы, то есть мы как бы не приходилось это разделять. Все происходило одномоментно как бы. Le temps était important aussi. Безусловно, время, так сказать, время очень важно. И темп очень важен в спектакле. Вопрос состоит в том, имеет ли право режиссер оказывать какое-то влияние на, так сказать, драматический материал, на текст спектакля. Oui, c'est-à-dire que la complicité entre le compositeur, l'auteur du livret et moi-même a été très grande pendant un an et demi à peu près. Ну, надо сказать, что в течение года, полутора лет, пока мы работали, между автором либретто, композитором и режиссером установилась такая значительная степень соучастия. Мы все чувствовали себя соучастниками. Donc j'ai fait changer beaucoup de choses. То есть мне пришлось поменять многое. Notamment dans la dramaturgie du livret. В драматургии либретто. Parce que comme je vous l'ai expliqué au départ, la structure musicale était avant le texte. Потому что все-таки до текста либретто появилась сначала, скажем так, музыкальная структура. Еще не готовая музыка, но уже структура была на тот момент. Ce qui, à vrai dire, est assez rare dans la conception des opéras. opéras. Это не так часто бывает, когда работаешь над оперой. Souvent, le livret ou le texte existe avant. Обычно в операх, при создании опер, все-таки либретто уже написан до музыки. Mais là, dans ce cas-là, avec les 12 scènes, les 6 scènes de procès, les 6 scènes de philosophie... 12, наши все 12 действий, 6 действий — это суд над Джордано Бруно и 6 действий, посвященных его философской мысли. Il fallait trouver des solutions pour, disons, raconter l'histoire dans cette structure musicale. То есть нужно было найти возможность вот в такой музыкальной структуре рассказать, построить такой связанный нарратив. Et par exemple, c'est moi qui ai suggéré que la 5e scène soit la première scène du procès. И мне, например, я тогда предложил, чтобы 5-я сцена в процессе стала бы первой сценой спектакля. Qui est une espèce de disons qu'on considère que c'est vous savez, le procès de Giordano Bruno a duré 7 ans et demi. 7 ans et demi. Дело в том, что сам, как известно из истории, процесс Джордано Бруно длился 7,5 лет. Donc j'ai suggéré qu'on prenne le premier procès de Venise et le dernier procès de Rome. То есть я предложил взять первый процесс, это его, так сказать, венецианская часть, и последний римская часть. Voilà, pour faire une condensation, parce que 7 ans et demi de procès, ça n'a aucun sens, quoi. Théâtralement parlant. Театрально выразить 7,5 лет процесса, это, ну, в общем, это как-то бессмысленно. Вот, поэтому нужно было сконденсировать весь этот исторический материал. Слишком, кажется, кодифицированный спектакль. Qu'entendez-vous par codifier? Parce que les phrases semblent privées de sens. Просто некоторые фразы кажутся лишенными смысла, настолько кодифицированы, настолько условностей. Comme si c'était fait exprès, pour que nous recherchions le sens là où il n'y en a pas. То есть нам приходится как бы искать смысл там, где его нет. Oui. Alors, je ne veux pas vous contredire, mais tout le texte, ce sont les actes du procès.
Вы знаете, я не хотел бы спорить с вами, но весь текст либретто – это, собственно, материалы процесса, Et ce sont построенные на этом. des extraits de la philosophie de Giordano Bruno. Il n'y a pas du tout de И там texte. прямые цитаты из сочинений Джордано Бруно. Donc, si vous voulez, c'est un texte sans doute un peu obscur pour nous. То есть это, конечно, безусловно, это текст не вполне очевидный для нас, для сегодняшних зрителей. Y compris parce que souvent il est en italien du XVIe siècle et non pas en Потому italien что moderne. все-таки это же написано на итальянском языке XVI века, не на современном итальянском языке. Et en dehors de la condensation de la langue qu'exige un livret, il n'y a pas d'effet de style contemporain. C'est-à-dire que tout le texte est issu du... Здесь не было никаких стилистических эффектов современного итальянского языка. Du XVIe siècle. Donc, si vous voulez, le code, il vient de l'époque de l'écriture du texte. Код, который был навязан, вот был нам навязан тогдашним, так сказать, литературным текстом того времени. Si vous lisez les actes du procès, comme je l'ai fait évidemment, oui, il faut faire un certain effort pour... То есть для того, чтобы прочитать материалы этого процесса, требуется определенные усилия. Мне пришлось читать материалы этого процесса. Par contre, il me semble que le déroulement, enfin en tout cas la succession des actions est suffisamment claire, en tout cas pour avoir une action aussi rapide. Но последовательность сценического действия достаточно вполне очевидна. Так сказать, они действия довольно быстро сменялись одно другим. Puisque vous avez lu les sources, pourquoi avez-vous renoncé à la phrase finale de Giordano Bruno? Почему отказались от последней фразы Джордано Бруно? Non, elle est dans le texte. Она есть в тексте оперы? Vous l'avez peut-être pas. Может быть, вы просто не разобрали. Ou alors il y a un problème de traduction, je ne sais pas. Mais возможно, была проблема перевода субтитров. J'ai le livret, je vous donnerai le livret. Я могу передать вам либретто. Скажите, эта опера больше нигде не ставилась? Pas encore, non. Пока еще нет. Скажите, пожалуйста, на роль главного исполнителя Джордано Бруно трудно было подобрать актеров? И сколько сейчас уже работают именно в этой роли, постоянно готовы? Потому что роль сложная. Alors, pour moi, ça n'était pas compliqué, parce que c'est un chanteur avec lequel j'ai déjà fait... Ну, мне это было нетрудно в моем случае, потому что это был певец-исполнитель, с которым я уже работал. Plusieurs spectacles. Donc, несколько спектаклей мы с ним делали. Si vous voulez, quand le projet de Giordano Bruno a été imaginé, j'ai tout de suite voulu que ce chanteur... Как только зародился вот этот проект оперы Джордано Бруно, я уже знал, что Джордано Бруно будет исполнять именно этот артист. Voilà, c'est une grande complicité que j'ai avec... То есть у нас в течение всего процесса, так сказать, установилось вот такое соучастие. Non. Нет. Maintenant, j'espère, mais c'est un peu trop tôt. L'opéra a été créé il y a 2 ans. То есть сейчас, может быть, позднее посмотрим, я надеюсь, но всего-то, в общем-то, опера была создана 2 года назад. Voilà. Et il n'y a pas encore eu d'autres productions, d'autres chanteurs pour chanter. Пока еще у нас не было других спектаклей, чтобы нам, скажем, потребовалось бы продублировать главного исполнителя. Скажите, пожалуйста, тема телесности
праздника плоти, как она связана с философией Джордано Бруно о движении светил, всеобщем движении, множестве миров. То есть это как-то в либретто проявлено, то, что... Ну да, все. Именно то, что я спросила. En fait, je suis d'abord parti d'une réflexion sur qui était Giordano Bruno. Ну, во-первых, я, так сказать, из такой мысли, а кем был Джордано Бруно? Parce qu'on a une idée un peu, peut-être aujourd'hui, un peu intellectuelle du philosophe. Потому что наше представление, сегодняшнее представление об этом философе, оно достаточно, слишком, наверное, интеллектуальное. Qui serait d'abord un cerveau avant d'être un corps. То есть это прежде всего у нас ассоциируется с мозгом, с мыслительными способностями, а не с его, так сказать, человеческим бытием. Et en lisant les textes que j'ai pu trouver autour de Giordano Bruno, je me suis aperçu que Giordano Bruno était un personnage extrêmement vivant. А читая тексты, ну, все, что я смог, всю ту литературу, которую я смог найти о Джордано Бруно, я пришел к выводу, что это был, в общем-то, очень такой живой человек. À la fois très séduisant et très désagréable. Который мог быть одновременно и очень соблазнительным, и очень неприятным. Et j'ai commencé à relier ça, effectivement, avec certains éléments de sa philosophie. И я начал связывать это с какими-то элементами его философии. Par exemple, la scène 8, où il est avec les 6 femmes. Вот в 8-м действии, где он играет 6 женщинами. C'est toute une réflexion sur le plaisir et dans le mouvement. Это, так сказать, это размышление о том, что наслаждение, главное наслаждение заключается в движениях. Et la formule qu'il utilise, c'est quand on est affamé, on est insatisfait, et quand on est repu, on est insatisfait également. То есть, когда вы голодны, и его мысль о том, что когда вы голодны, вы двигаетесь, а когда вы насытились, вы находитесь в состоянии покоя. J'ai toujours cherché à faire en sorte que le corps soit incarné et non pas simplement philosophie. И мне всегда хотелось, чтобы тело было бы воплощено, а не просто как-то философски осмысленно. C'est votre interprétation du personnage de Giordano Bruno? Oui, bien sûr, parce qu'on ne sait pas précisément qui était Giordano Bruno 4 Ну, siècles конечно, après. потому что через 4-5 столетий спустя уже трудно сказать, кем именно был, каким именно был Джордано Бруно. Et pour accompagner un tel travail, il faut commencer à se faire une idée personnelle sur le personnage. И когда вы, так сказать, вы строите спектакль, нужно иметь, ну, в общем-то, некое личностное, ваше личное представление об этом персонаже. On a très peu d'archives. Par exemple, on a quelques comptes rendus dans les procès. Архивных данных очень мало об Джордано Бруно. Есть какие-то материалы процесса. De gens qui étaient détenus avec Giordano Bruno à Rome. Свидетельства тех, кто был заключен вместе с ним в тюрьму в Риме. Et qui témoignent non pas sur sa philosophie, mais sur sa personnalité. И которые свидетельствовали не о его философии, а о его личности, о нем как о личности. Donc ça m'a aidé à imaginer comment. То есть это помогает, ну, позволяет как бы догадаться или представить себе, каким он был в реальности. Comment un chanteur pourrait incarner. Le problème de la mise en scène, c'est bien sûr Певец-исполнитель мог бы воплотить вот это на сцене. De communiquer au chanteur ce qu'il peut tirer de ce personnage. И нужно было объяснить певцу-исполнителю, что он может вот извлечь из этого исторического персонажа.
Скажите, пожалуйста, будучи режиссером и являясь при этом одним из авторов этой оперы, допускаете ли вы возможность постановки этого произведения другим режиссерам-постановщикам? Oui, non seulement je l'admets, mais je l'espère pour l'œuvre. Я не только это допускаю, я даже надеюсь ради этого произведения самого. Parce que, si vous voulez, bon, d'abord, une œuvre existe vraiment quand elle passe dans une forme de répertoire, c'est-à-dire qu'elle puisse être interprétée par d'autres que les créateurs. Вы понимаете, произведение такого характера, такой категории, возможность ввести его в репертуар и возможность его воспроизводства только усиливает его ценность. Donc je le souhaite vraiment. Elle est difficile à monter. Я понимаю, что это очень трудно создать, срежиссировать вот такую оперу, но мне бы очень хотелось бы, я действительно желаю, чтобы это было бы поставлено кем-то еще. Добрый вечер. Я, наверное, первое, что хотела бы сделать, это поблагодарить вас за лекцию и также сказать, что я очень впечатлена вашей работой. И у меня вопрос такой. Я просто немножко наблюдала за вами, пока смотрела оперу, и по вам прям сразу было видно, что это ваше творение. И я бы хотела спросить, вот будучи режиссером и просматривая много раз свою работу, насколько часто вам приходят в голову мысли по поводу того, чтобы можно было доработать или изменить, например. И есть у меня еще один очень короткий вопрос, потому что я боюсь, что я могла ошибиться. Мне показалось, что вначале вы сказали, что хор является главным персонажем оперы, и я бы хотела спросить, почему вы так его называете? Merci. Спасибо. Oui, on peut changer des choses. Alors là, le problème, c'est que c'est fini. Ну, вы знаете, изменить всегда что-то можно, но дело в том, что как бы это уже законченная вещь. Donc je pense pas tellement à ça. Ouais. И я об этом особо не задумываюсь. J'ai un avantage avec ce film, c'est que je connais très bien le réalisateur. Дело в том, что у меня, когда я смотрю на этот фильм, у меня то преимущество, что я прекрасно знаком с режиссером этого фильма. Et à la fois, c'est tout à fait ce que j'aurais envie de filmer. И иногда вот это вот как раз именно то, что я хотел бы, так сказать, перенести на пленку. Mais évidemment, c'est un point de vue sur la mise en scène. Ну, это всегда, в общем-то, какая-то точка зрения по поводу режиссуры. Quand vous voyez le spectacle, vous voyez tout en même temps. Потому что, когда вы смотрите спектакль, вы видите все одновременно. Et c'est à vous, spectateurs, de chercher si le pape mange sa soupe ou si une chanteuse regarde И, понимаете, ailleurs. это зритель должен заметить, что папа, скажем, в этот момент есть суп, а, скажем, певица из хора смотрит куда-то в другую сторону. Là, c'est la caméra qui va chercher ça pour vous. Quoi. А это, скажем, если мы хотим какие-то вот такие моменты, какие-то детали это выделить, это именно камера охотится за вот такими подробностями. Mais ça me permet de répondre à votre question. Это мне позволяет ответить на ваш вопрос. Oui, pour moi, le cœur, non pas que j'ai négligé les Inquisiteurs ou Giordano Bruno, bien au contraire. Mais si vous voulez, pour moi, la force de du spectacle au complet, c'est d'avoir réussi le cœur. Ну, вы понимаете, хотя я нисколько не пренебрегал такими персонажами, как Инквизитор или Папа, но для меня условием успешности этой постановки была вот такая сильная акцентированная роль хора. Parce qu'évidemment, quand on a la chance d'avoir Lionel Peintre pour jouer Giordano Bruno, c'est compliqué à faire, mais
on sait qu'on a un chanteur formidable. Потому что при таком сильном исполнителе главной роли вам хочется, в общем-то, чтобы подтянуть все остальные элементы спектакля до этого уровня. Alors que faire que 12 chanteurs soient tous comme ils sont concentrés, crédibles en tant que chœur, c'est un exercice plus... То есть, чтобы сделать так, чтобы все 12 участников играли бы достаточно с одинаковой убедительностью, эта задача была, безусловно, сложная. В продолжении вопроса, точнее сказать, вашего ответа, безусловно, интерпретация киношная, интерпретация видео, оперы — это что-то другое и имеет дело совсем с другим языком. Но именно эта видеоверсия оперы позволяет, я думаю, нам, как зрителям, особым образом прочувствовать сценографию, мизансцену, роль цвета и роль света. И у меня в этой связи такой вопрос. Я увидела в этом фильме и, соответственно, и в опере очень много отсылок к символическому пониманию цвета и в культуре Возрождения, и во французской классической живописи. Вот насколько вы, как режиссер, который как бы над всем этим и одновременно управляет всеми этими силами, принимали участие и какими художественными коннотациями каким художественным коннотациям вы прибегали? Спасибо. Vous savez, quand la question pour moi préalable, elle était de savoir que je traitais un sujet historique. Ну, вы понимаете, для меня, так сказать, уже первостепенная задача состояла в том, что я работал над такой исторической темой. Mais qu'il est porté par une musique d'aujourd'hui. Но эта историческая тема должна быть передана с помощью современной музыки. Avec un geste théâtral que j'espère aussi d'aujourd'hui. И с театральным жестом, который, по крайней мере, я надеюсь, также принадлежит нашему времени. Donc pour moi, c'était un peu comme la musique l'illustre d'ailleurs. Vous avez entendu par exemple des références à Palestrina. Вы, возможно, услышали какие-то, так сказать, ссылки, какое-то сходство с Палестриной. C'est-à-dire qu'on est dans une musique très contemporaine, mais qui en même temps utilise des matériaux ou des citations. Это очень современная музыка, которая одновременно прибегает и к очень старому такому материалу и к прямому цитированию. D'une musique qui était proche de Giordano Bruno. Прибегает к музыке эпохи, которой принадлежал сам Джордано Бруно. Giordano Bruno, c'est 1600, c'est la création de l'opéra. То есть Джордано Бруно жил как раз в 1600-х годах, то есть это время, когда жанр оперы был придуман. Donc évidemment, quand on a travaillé avec tout, j'ai une équipe très solide et très fidèle. Enfin, ça fait beaucoup de spectacles qu'on fait ensemble et que ce soit la scénographie, la lumière, les costumes ou les quelques effets vidéo que j'utilise. Voilà, l'idée c'était vraiment non pas de s'inspirer au sens littéral, mais de retrouver ce que pourrait être l'ambiance de ce moment précis de l'histoire. То есть мы хотели верно передать факт той эпохи, но, возможно, и в сценографии, и в костюмах, в каких-то особенностях постановки передать вот какую-то атмосферу, которая могла бы соответствовать реальности Джордано Бруно. Mais je ne fais pas non plus un théâtre vériste, enfin réaliste au sens du décor, par exemple. То есть я не являюсь сторонником такого веризма в театре, вот абсолютно аутентичное воспроизведение в декорациях реальности прошлого. Il y avait d'autres éléments plus
liées à la musique, par exemple. Есть и более значащие элементы, например, музыка. Par exemple, toute la scène où Giordano Bruno est sur le bûcher, évidemment, ça fait référence au bois. Et je voulais un décor И поскольку Джордано Бруно погиб en bois. На костре, мне хотелось, чтобы и в декорациях как-то прозвучало дерево как материал. Ça, et du coup, le décor devient instrument de percussion à la fin. И тогда и сама декорация начинает играть, в общем-то, какую-то такую ударную роль. Alors, c'est pas qu'un détail, parce que c'est un détail qui coûte cher. C'est-à-dire que si vous mettez un tapis de danse sur le sol, ça fait pas le même bruit, quoi. И, безусловно, ну, это было серьезно, и в том числе по стоимости спектакля, потому что использование такого материала требует определенных затрат. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, когда вы выпустили оперу, какая была реакция на нее среди профессионалов и среди зрителей? Была ли для вас какая-то ценная обратная связь от них? И если да, в чем она состояла? Спасибо. D'abord, le spectacle a été couronné d'un certain succès. Ну, надо сказать, что спектакль прошел, в общем, с известным успехом. Notamment parce que, enfin, même pour moi, il est incontestable que l'œuvre musicale est extrêmement forte. Ну, для меня это как бы потому что очень сильная вот музыкальная, композиторская часть. Évidemment, quand vous créez un opéra, si l'opéra n'a pas une bonne musique, c'est assez Потому что когда problématique. В жанре, в оперном жанре, если у вас музыкальная, так сказать, основа страдает, то это уже создает известные проблемы. Après, ce qui est intéressant, puisqu'on a joué ce spectacle dans différents pays, и мы показывали этот спектакль в разных странах. C'est que les codes sont différents. Par exemple, где культурные кодексы действуют, действуют по-разному. Au Portugal, où il a été créé, en Italie ensuite, les critiques ont été toutes pour souligner la cohérence non seulement de la musique, mais de la mise en scène aussi, enfin du spectacle. Ну, по крайней мере, после представления в Португалии, особенно потом в Италии, критики писали о том, что все элементы, что музыка как бы тесно соответствует, режиссура спектакля соответствовала музыке. En France, on a une vision plus analytique. Alors, ну, во Франции, где критики больше склонны к аналитичности, et donc les critiques ont plus tendance à vouloir différencier les différents éléments du spectacle. Поэтому им критики склонны рассматривать различные, дифференцировать различные составляющие спектакля. Ça ne m'apprend rien, si ce n'est l'incompétence des critiques. Ну, мне это, в принципе, меня этому ничего не научило. Единственное, это меня еще раз убедило в некомпетентности критиков. Et ça, chacun son métier, comme on dit. Ну, понимаете, у каждого своя профессия. Mais j'apprends beaucoup plus du feedback du public, à vrai dire. И, честно говоря, более интересный фидбэк для меня – это реакция публики. Ou de professionnels qui sont dans une vraie question de conversation. Или в каких-то, так сказать, скажем, мнения профессионалов, которые они высказывают вот в ходе каких-то вот таких разговоров. Que dans un jugement un peu brutal. Чем, скажем, в каком-то суровом, таком рисковатом суждении. Mais j'ai été, ce spectacle, on l'a joué presque un an, et si vous voulez, ce qui est très intéressant, c'est que les critiques, même en France, étaient très différentes à l'automne 2015, où elles n'étaient pas toujours très bonnes, alors qu'au printemps 2016, elles étaient toutes И если, скажем, даже можно заметить, я смог заметить, что, скажем, те критические, так сказать, суждения, высказанные осенью 2015 года, они были, скажем,
более суровый, чем то, что было высказано весной 2016 следующего года. Я хотела бы также поблагодарить за то, что вы приехали сами и представили данный фильм. Есть, если возможно, то два коротких вопроса. Первый вопрос — это относительно, наверное, более технический. Была ли съемка сделана во время одного показа, либо это все-таки монтаж нескольких показов? И второй вопрос: какие будущие планы в отношении данного спектакля? Планируется ли, что будет турне, в том числе в Москве? Хотелось бы, конечно, посмотреть это больше вживую, ощутить эту энергию, как зритель. Спасибо. Merci beaucoup. Спасибо большое. Donc, en fait, on a filmé une représentation. Ну, надо сказать, что мы сняли это был один спектакль, одно представление. Et toute la musique que vous entendez, ça n'est qu'une représentation. И вся та музыка, которую вы слышите, это именно та музыка, которая была на этом представлении. Et puis on a filmé 2 autres représentations. Затем мы снимали еще 2 представления. Avec quelques caméras. С несколькими камерами. То есть на несколько камер была съемка. Без звука, не записывая звук. Et j'avais autorisé non pas une représentation, mais une répétition avec un caméraman sur le plateau. И я позволил провести одну репетицию в присутствии кинооператора на площадке. Ce qui permet notamment d'avoir tous les contre-champs. Contre-champ. Что позволяет добиться эффекта контрастности. Voilà, donc je connais très bien Philippe Bézières, donc on peut négocier. Я очень хорошо знаком с режиссером съемки Филиппом Безья, и мы всегда можем договориться с ним. Voilà. Parce qu'autrement, le problème de l'opéra ou des spectacles, c'est qu'on filme toujours comme ça. Потому что проблема фильмов опер, их снимают прямо напротив сцены. Ils sont en général très laids. Bon. И поэтому это, в общем-то, всегда довольно тяжело получается. Après, oui, j'aimerais beaucoup jouer ce spectacle plutôt que de vous montrer le film. Ну, я бы тоже предпочел сыграть этот спектакль, а не показывать вам этот фильм. Mais je ne connais personne au Bolchoï. Но я, к сожалению, не знаком ни с кем в Большом театре. Здравствуйте, я тоже хочу поблагодарить вас за то, что мы увидели сегодня. Тоже под большим впечатлением и долго, чувствую, не усну. Вопрос тоже про реакцию, но со стороны представителей церкви. Думали ли вы об этом, когда работали над постановкой, и влияла ли, может быть, эта мысль на ваше решение о работе? И что они все-таки сказали, если сказали? Спасибо. Oui, ça l'est malheureusement peu en France. Ну, к несчастью или к счастью, этого во Франции очень мало. C'est d'ailleurs assez étrange parce que, comme vous le savez, Giordano Bruno l'Église catholique n'a jamais voulu reconnaître. Ну, известно, что католическая церковь n'a jamais voulu réviser le procès de Giordano Bruno. Не захотела пересматривать процесс Джордано Бруно. Y compris très récemment. И даже в совсем недавнее время. Puisque même Jean-Paul II a refusé de réouvrir le procès. Даже Иоанн Павел I запретил заново открывать это дело. Mais je pense que l'Église catholique d'aujourd'hui est moins polarisée par cette figure intellectuelle, disons. Ну, мне кажется, что современная католическая церковь, я думаю, там нет таких очень сильно резко противоположных взглядов на фигуру Джордано Бруно. Que par des représentations plus classiques du blasphème, disons.
То есть даже не настолько, как иные, скажем, это не столько впечатляет, как, скажем, какие-то иные спектакли, где также речь может идти о, так сказать, о святотатстве. Donc, j'ai pas fait ce spectacle pour le rendre provocateur. То есть я совершенно не хотел делать такой провокативный спектакль. Mais peut-être effectivement, je regrette un peu qu'il n'y ait pas eu un débat plus intelligent, disons, sur pourquoi Giordano Bruno est une figure qui compte aujourd'hui dans une société comme la France, puisque c'était juste après les attentats à Paris, par exemple. И возможно, я в какой-то степени сейчас об этом сожалею, в том, чтобы спросить, так сказать, может быть, вызвать к жизни спор о том, о персонаже, о фигуре Джордано Бруно в нашей сегодняшней жизни, особенно, так сказать, в свете терактов, которые имели место в Париже. Et après les attentats à Paris, où les questions de liberté d'expression et de rapport à la religion, évidemment, aujourd'hui, c'est plus l'islam que l'Église catholique. И во Франции после случившихся терактов вопрос отношения к религии и отношения, ну, в большей степени это касается ислама, чем католицизма, эти вопросы остро актуальны. Mais le débat n'a pas Свобода lieu, выражения, en fait. но спор на самом деле, вот дискуссии, большого спора так и не состоялось. Mais vous savez, je pense qu'aujourd'hui, les débats sont, comme ils passent par le prisme des médias, ils sont très vite caricaturaux, quoi. Но вы понимаете, поскольку все, так сказать, в современном мире все такие дискуссии, которые всегда проходят через фильтры, через призму прессы, масс-медиа, они сразу же приобретают такой немножко карикатурный характер. Очень сильная музыка, очень сильная музыкальная драматургия. Но, тем не менее, атональная музыка, она весьма сложно воспринимается большинством слушателей. Более того, на физиологическом уровне она, в отличие от традиционной, отторгается организмом. Вот что для вас такая музыка? Это должен быть шок какой-то для слушателя в первую очередь, либо это как-то объясняет безумие нашего мира, либо это должно быть какое-то преодоление, либо вы пытаетесь, наоборот, как-то сгладить эти углы. Или думаете, что в дальнейшем вот такая музыка, она станет для нас так же естественна, как, скажем, музыка Моцарта? Oui, c'est une question difficile parce que... Вы знаете, это очень трудный вопрос. La génération, enfin en tout cas Francesco Filidei, n'est plus dans une atonalité dogmatique, dirais-je. Ну, вы понимаете, дело в том, что композиторы, к поколению которых принадлежит Франческо Филидей, они не настолько придерживаются вот этой суровой музыкальной традиции. Et son recours à l'harmonie Они прибегают к гармонии est très forte. И очень сильной гармонии. Évidemment, Francesco travaille beaucoup sur l'orchestration. Ну, Франческо много работает над оркестровкой своих произведений. Et sur l'orchestration de sons qui ne sont pas que des sons instrumentaux. И оркестровкой того, что над теми звуками, которые, собственно, не являются, извлекаются не только из музыкальных инструментов. Et c'est ce qui donne, me semble-t-il, à sa musique sa force expressive. И эта работа над неинструментальными звуками придает его музыке большую экспрессивность. Une des grandes réussites de l'opéra est la vocalité, par exemple. Потому что, безусловно, залогом успеха любой оперы это, так сказать, вокальные партии всегда.
Il a trouvé un style vocal qui permet... И он нашел тот Франческо нашел тот вокальный стиль, который позволяет de rendre tous les degrés, si vous voulez, des personnages, de l'autorité. Передавать все, так сказать, состояния персонажей, de l'autorité des inquisiteurs au trouble de Giordano Bruno. Властность инквизитора, какие-то, так сказать, колебания, терзания самого Джордано Бруно. Jusqu'à cet effet formidable du pape qui chante. И потрясающий эффект этого, эффектная партия папы, который поет. En voix de haute contre, qu'on peut imaginer céleste, donc, mais si vous voulez, ce qui est formidable, c'est можно даже подумать о неком голосе неба. C'est qu'un personnage reste muet pendant presque 1 heure avant qu'il. Но вы понимаете, все-таки этот персонаж, он в течение часа, так сказать, хранит молчание. La surprise est d'autant plus grande. И поэтому также это усиливает эффект вот удивительный такой. Alors évidemment, imaginez que si ma mise en scène avait simplement demandé au pape de rentrer à la scène 9, l'effet de surprise aurait été beaucoup moins grand. Понимаете, если бы, скажем, был бы при другом режиссерском подходе, если бы я решил бы, что папа просто один раз выйдет на сцену в 9-м действии, то эффект был бы совсем другой. Donc les choses sont très imbriquées dans ce spectacle. То есть в этом спектакле все вот эти моменты взаимосвязаны. Après, pour répondre à votre question sur la pure musique, и чисто музыкальная, так сказать, часть вашего вопроса. J'espère que les œuvres vont rester, enfin, en tout cas grandir avec le temps. Я надеюсь, что все эти произведения останутся и будут взрослеть вместе с нашим временем. On a un vrai problème, c'est qu'on est revenu à une tonalité brutale. То есть мы вернулись к такой очень сильной тональности. C'est partout dans la ville, dans les Это restaurants, повсюду, dans и в les городе, cafés. и в ресторанах, кафе, вокруг нас. Vous n'entendez que des musiques tonales. Вы слышите только тональную музыку. Des mauvaises musiques tonales. Причем плохую тональную музыку. Donc le problème, c'est que l'oreille... И человеческое ухо. Un défaut d'éducation, presque. То есть оно просто, к сожалению, там дефект воспитания. Donc il faut se protéger les oreilles. То есть нужно защищать свой слух, беречь уши. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, как бы вы назвали жанр данного высказывания, кроме широкого понятия опера? Это опера-ритуал, опера-движение, опера что? Спасибо. Celui-là? Вот вы имеете в виду вот эту оперу? Да. C'est difficile à définir. Enfin, знаете, очень трудно дать какое-то определение. Le compositeur Francesco Filidei Композитор Франческо Филидей, quand on lui demande d'expliquer son opéra, когда его просят объяснить свою оперу, il utilise volontiers, je ne suis pas forcément d'accord. Я, правда, не обязательно соглашаюсь с ним, но он очень часто прибегает. Le terme de retable musical. Это такое музыкальное ретабле, это за алтарное изображение, вот то, что у нас называется иконостасом, который стоит нескольких икон вот за алтарной части церкви. Une juxtaposition de tableaux qu'on pourrait ouvrir ou cacher. То есть это какая-то серия картин, которые можно открыть или закрыть. Alors, ce terme convient assez bien sur la musique, mais pas tellement sur la mise en scène, on va dire. Ну, это касается скорее больше музыки, чем режиссуры в данном случае. Parce que je peux imaginer qu'on fasse une mise en scène de cet opéra d'une manière très statique, par exemple. То есть я могу себе представить такую очень статичную режиссуру этой оперы. Donc le mouvement ne pourrait pas appartenir à l'opéra vraiment, mais plus à la mise en scène que j'ai
Просто дело в том, что движение, ну, не так, скажем, не так сильно принадлежит именно оперному жанру, а именно движение лежало, так сказать, в основе моей режиссерской концепции. Donc je vais vous décevoir, mais j'ai pas beaucoup de mots à mettre. Вот поэтому мне как-то я не могу найти слово, которое можно было бы приложить к существительному опера. Je vais garder opéra. То есть я оставлю просто опера. Здравствуйте. У меня вопрос, чем опосредовано такое положение оркестра, и является ли оркестр как такая телесная составляющая, часть того движения, что происходит на сцене? Спасибо. Alors, c'est une très bonne question. Это очень хороший вопрос, спасибо. Parce que, oui, il fait partie du mouvement. Он является составной частью сценического движения. Et si vous voyez le spectacle, vous oubliez l'orchestre. Но когда вы смотрите спектакль музыкальный, вы забываете об оркестре. Qui pourtant est toujours là. Он все время там. Un peu caché par. Ну, немножечко скрыт. Par un tulle. Там такая тюлевая полупрозрачная занавеска. Mais sa fonction organique avec la musique. Но его органическая функция, et notamment dans le mouvement, в движении, воспроизведении движения, tout à coup vous interpelle. Ну, это как-то к вам взывает, скажем так. Alors, d'abord parce qu'il y a des effets, vous les avez vus dans l'orchestre. Francesco Filidei utilise beaucoup d'instruments rotatifs. Ну, дело в том, Франческо Филидей, он много использует вот таких вращающихся инструментов. Des tubes harmoniques ou des... Гармонические кубы и... Des ronds ou des beaux machins. Круги, разные приспособления. Et évidemment, ça a un effet extrêmement spectaculaire. То есть это имеет там очень сильный зрелищный такой эффект у этого. Tout à fait en rapport avec le sujet de rotation des planètes. Причем, поскольку речь идет о вращении планет. Mais ça n'est pas du théâtre. Но, понимаете, это уже не театр. Ça, c'est du mouvement. Это движение. Et effectivement, la question, c'est comment, en tant que metteur en scène, vous l'acceptez ou vous le refusez. Vous pouvez cacher. Вопрос в том, как вы, как режиссер, как вы решаете, что вам с этим делать. Либо вы скрываете оркестр, либо вы, наоборот, его демонстрируете. Voilà. Et dans la scène, si vous voulez, le spectacle, évidemment, vous le voyez en grand. Et effectivement, il y a un continuum entre le plateau, enfin là où sont les chanteurs, et puis l'orchestre qu'on a placé volontairement derrière la demi-sphère. Который мы, так сказать, намеренно поместили вот на заднем плане, вот в таком полукруглом пространстве, между музыкантами и исполнителями существует некий вот какой-то общий такой континуум. Donc je joue avec, mais je ne le dirige pas. То есть я играю с оркестром, но я им не дирижирую. Contrairement à ce qui se passe devant. В отличие от того, что происходит на сцене. Друзья, давайте последний вопрос. Большое спасибо. Потрясающе сложный материал. Вопрос такой. Почему полусфера, а не сфера у вас? C'est plus facile à transporter. Вы знаете, это просто легче транспортировать. Non, à part cette blague très mauvaise, mais... Помимо дурной, так сказать, шутки. La sphère, c'est très littéral. Понимаете, сфера, это круг, это слишком буквально. Alors là, il y a une espèce d'ambiguïté de savoir si la Terre est plate. Потому что все-таки некая двусмысленность возникает. Évidemment, quand vous voyez le spectacle, что Земля плоская. Vous ne voyez pas
tous la même chose. C'est-à-dire que... Понимаете, когда вы смотрите спектакль, не все видят одно и то же в этом спектакле. Si vous êtes haut, vous voyez le plat de l'hémisphère. Если вы высокого роста, то вы видите, так сказать, плоскую часть этой полусферы. Si vous êtes bas, vous voyez le... Если вы низкого роста, вы видите уже полусферу и потолок. Mais quand on a réfléchi à la scénographie, j'aimais beaucoup cette proposition que m'a faite Elise Capdenard, parce qu'il y a un côté très envahissant et très pesant de cette demi-sphère. Дело в том, что вот в сфере, мне кажется, полусфера это, на мой взгляд, нечто более легкое. C'est une chose qui n'existe pas. Ну, в любом случае, это нечто, что не существует. Et toute la pensée de Giordano Bruno, c'était d'imaginer des mondes qu'il n'observait pas, parce qu'il n'était pas comme Galilée après ou comme Kepler. Но дело в том, что Джордано Бруно, в отличие от Галилея или Кеплера, он только воображение себе мог представить возможность множества миров. Giordano Bruno, il spéculait sur quelque chose qu'il ne pouvait pas observer. Его, так сказать, интеллектуальный подход у Джордано Бруно, это был чисто спекулятивный. Он не мог это вывести посредством научного наблюдения. Дорогие друзья, спасибо большое Антуану Жинту за то, что он приехал, Александру Хайтману, переводчику, за то, что помог нам в этом путешествии. И мы благодарим от лица электротеатра Французский институт и посольство Франции в России. Без них эта встреча не могла бы быть возможной.